Итак, час спустя, как на Джона упал вертолет. Выбрался. Надо позвонить другу. Алло, ну ты приедь, а то на меня вертолет упал. Вертолет? Ну да. Ну сейчас приеду. Хорошо, жду тебя. Итак, 20 минут после того, как Джон вызвал своего друга. Ну что? Что, на тебя правда вертолет упал? Ну да. Сколько можно этот эвакуатор вызывать? Алло, эвакуатор, можно, пожалуйста, приехать? Хорошо, на улицу Ленина, только с другой стороны. До свидания. Смотри, куда едешь? Вы вызывали? Да. Этот вертолет надо тащить. Да, странно. Первый раз вижу, что вертолет тащить. Ну тогда перекрывайте путь трамваю. Ну ладно. Все, перекрыл. Перекрыл, значит, что здесь с ним. Ну ладно. Так, сейчас поедем. Зацепляем. И еще раз. Что ж такое-то? Попробую за низ тебя зацепить. Не получается. Так. Ну, за винт попробуем. Еще раз. Блин. Ну ничего, сойдет так. Блин, отцепился. Ай, ну ладно, сейчас его зацепим еще. Вы мотоцикл пока уберите. Это не мотоцикл, а мопед. Ну мопед, какая разница? Все равно по схематике одинаковые. Ну да. Сейчас, погодите, доедим хот-доги, а то к нам машина приехала с хот-догами. Ну доедайте. О, вертолет полетел. Полетел, вон. Это тот самый, который упал на меня. Да починись ты уже наконец, нечего на людей падать. Че, я мотоцикл пошел убирать. Иди. Так, ну я к тебе в мастерскую. Ай, давай к мастерскую. Мне уже надоело все это чинить. Ну зато пиццу потом поедим. Ну да, хотя да. Пицца сюда. Ну. Вот. Че, давай хот-доги доедать? Давай. У тебя телефон, да? Алло, здравствуйте. Это киностудия? Вы приедете к нам, да? Заметили? Так это ваш вертолет был? Ну ладно, до свидания. Спасибо.
Блин, Джон, сейчас опять этот репортаж приедет. Ой, как он меня уже надоел. Мне уже надоел. Ну, мне тоже. Чё, давай ждать этих. Надеюсь, без вертолета. Я тоже так надеюсь. Алло, это киностудия? Опять вы? Ай. Что, да? Видеорепортаж сейчас будет сверху. Хорошо, до свидания, спасибо. Да. Джон, сейчас будет видеорепортаж. Ну что, давай смотреть. Всем добрый день. С вами программа новости. Сегодня на вот эту улицу упал наш вертолет. Опять герой один уже этой аварии, Джон. Да, тот, который ехал на красной машине за грузовиком. Его друг, который перекрыл путь этому грузовику. В общем, куда-то вот сюда упал вертолет. Где-то здесь был Джон. Потом приехал его друг на этой желтой машине, спас его. Точнее, Джон сначала отсюда вылез, потом приехал друг, Джон ему позвонил. Потом они позвонили вот этому эвакуатору. Он приехал и оттащил наш вертолет. Сейчас мы спустимся на землю и спросим, как было у наших героев. Здравствуйте, наши дорогие герои. Так, как было? В общем, остановился я по заказу. Вижу, на меня что-то летит. Потом он приближается ко мне. Я вижу, что это вертолет. И потом бабах! Пиу-пиу, бах-бах. И потом где-то час спустя он меня... я выбрался из-под него. Потом я позвонил моему другу. Кто не знает, как его зовут, Данил. Всем привет. В общем, я ему позвонил, он приехал и помог мне. Потом мы вызвали эвакуатор, как вы, наверное, говорили в репортаже. Он приехал и оттащил вертолет. Потом явились вы. И все засняли нас. И все засняли тут, и нас сейчас заснимаете. Это же вторая ваша авария? Ну да, вторая. Спасибо вам за репортаж. До свидания. И всем привет, ребят, с вами Матвеймен. И это третья часть моего мультика. Да, на Джона упал вертолет. Он выбрался, спас его. В общем, над первым просмотром набрался 1 просмотр. Над первой историей набрался 1 лайк и 1 просмотр. Я вчера видел, сегодня я не заходил. Сейчас зайду, может, сниму. И такая история. Ждите 4-й части. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока.